Всем привет, Айва, если ты сейчас смотришь, поздравляю. Об что-то печатать. Мне кажется, он не видит, что это я вот написал. Азат. Да. Я русский. Да, я русский. Как он там? Я русский. Видео мой канал. Да, я русский. Желудок. Должен печатать, ладно, давай тут. Как меняем персонажа. Так, что он там написал? Давайте я сейчас поменяю. Дай быстрее, бай, мне 5 минут. Бай, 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 бухмай. Ну не дай. Похоже на бухмай. Что там печатает? Он писал все это время. Ой, бой, уже 3 минуты, давай быстрее, сейчас на фон этого и приму поставлю. Да давай, я ебай сюда, ты чё? Извините. Да ебай, ты писать будешь, я уже не знаю, я уже вот готово нажал, все. Ты можешь когда-нибудь закончить печатать, блядь. Не закончил печатать. Алло? Кому он вот это все время писал? Да. Да. Почему так, блин, 10 минут уже? Давай быстрее, я не боюсь, бухман. Ты русский. Да, я русский, желудки. Да, я русский, желудки. Видео мой канал. Давай. Я сейчас удивлюсь, если он там, блин. Ой, бай. Ой, бой, давай, бухман. Букмекер. Букмекер.
блин, инфлюенсер. Короче, всем удачи, всем пока, видео закончено. И бай, если ты сейчас это смотришь. Ну что, не помню. Короче, всем удачи, всем пока, и бай, если ты сейчас это смотришь. Короче. Короче, всем удачи, всем пока. 7 минут уже прошло.